Приветствую всех у себя на канале, меня зовут Кристина и я кочую по миру. И сейчас мы прилетели в Мумбаи. Мы в Мумбаи, представляешь, Кирилл, сидим в кафе Леопольд. Ходим вот по таким этим дорогам. Пока Кирилл пошел менять деньги, я расскажу немного, как мы долетели. Мы летели Air India. За 2,5 часа, даже 2:40 полета, нас отлично просто покормили. В каждом сиденье были телевизоры, экраны с очень большим выбором как интернациональных фильмов, так и Болливуда, конечно же. В общем, было все супер, мне очень все понравилось. Прилетели в Мумбаи в аэропорт, большой, современный аэропорт, супер чистый туалет, все прям классно, много кабинок, даже есть прокладки и тампоны для девушек, выдает такой санитарный уголочек в туалете. Стойки с Wi-Fi, можно взять бесплатный Wi-Fi, вроде бы на 180 минут, если я не ошибаюсь. Сканируешь, и тебе выдают купончик на бесплатный интернет. Единственное, что мне не понравилось, пограничников очень долго проходишь, потому что они такие медленные, это просто какой-то капец. Там надо заполнить карту прибытия, совершенно стандартную, как и, наверное, в любой другой стране. Но прикол в том, что нету нигде перед пограничниками стойки с этими бланками, которые надо заполнять. Мы приходим к пограничнику, он нам говорит форму по прибытию. Нигде ее до пограничников не было. В итоге он нам выдал эти две формы, мы стояли прямо около него, заполняли. Простейшая форма. Он еще так поставил штамп, он у него, знаете, такой прям текучий, и он его бахнул и тут же закрыл паспорт, все размазал. У нас есть отель, мне кажется, он не очень хороший, очень высокие цены в Мумбаи, да и в Дели тоже на жилье. Я сняла не самый дорогой, но мне кажется, такой средней цены, я уж не помню, долларов, наверное, за 40, за 50. Моя главная задача была арендовать его в Колабе. Это такой супер туристический район, потому что мы тут ненадолго, буквально там на 4 дня, чтобы все быстренько оббегать, посмотреть, плюс там транспортная развязка тоже удобная. Поэтому не знаю, посмотрим, что сейчас там будет в таком месте в Мумбаи, в самом центре. Боюсь, что будет что-то плохое. А мы не стали изобретать велосипед, и в таких странах мы просто заказали трансфер. Сейчас поедем селиться. Заселились мы в номер. Я сейчас снимаю 0,5, поэтому он больше, чем выглядит на видео. Здесь шкаф. Вот она я вообще устала очень сильно. Короче, постельное белье было грязное. В пятнах было. Мы попросили его поменять, нам поменяли. Вот ванна. Это вот как выглядит душ. Он весь такой какой-то ржавый, блядь, поебанный. Ни о чем. И вот он прям посередине. То есть тут будет сейчас все супер мокро. Ну ладно, нам тут перекантоваться. Вряд ли бы я нашла что-то лучше за эти деньги. Так, доброе утро. Первое утро в Индии. Мы сейчас спустились на завтрак. Это просто не завтрак, а прикол. Здесь нет столов. Стулья стоят, нет столов. На завтрак только вот такая штука. На вкус как какая-то манная каша. И острая причем. Идем гулять по Мумбаи. Идем осматривать, что тут есть в самом центре. Мы находимся в самом центре Колабы. И сейчас будем смотреть самые главные достопримечательности. Мумбаи, или до 1995 года Бомбей, огромный мегаполис. Сколько здесь проживает людей, никто толком не знает. Есть лишь примерные данные, в которых указано больше 20 миллионов человек. Мумбаи – родина Болливуда. Страшно представить, сколько здесь снимают фильмов. Иногда даже вполне неплохих. Говорят, на улицах можно случайно наткнуться на съемки очередного блокбастера, но нам не удалось. Город расположен на берегу Аравийского моря и имеет крупный морской порт, один из старейших в стране. Мумбаи – это экономический и культурный центр Индии, а по мне еще и самый цивилизованный город страны. В Мумбаи фантастически красивая архитектура. Я ходила по городу с открытым ртом. Викторианские здания, мечети, синагоги, храмы, небоскребы и трущобы – все вперемешку. К нам практически ни разу не приставали прохожие. Тук-тукеры не доставали, и даже водители сигналят меньше не только по меркам Индии, но даже меньше, чем во Вьетнаме. Мумбаи определенно лучший город Индии, в котором я была. Это та Индия, которую можно терпеть и даже наслаждаться колоритом, который не шокирует, особенно тех, кто уже бывал в других городах Азии. Мы подошли к воротам Индии, здесь нужно будет пройти досмотр через рамку, и они что-то все в строительных лесах. Здесь очень много школьников, которые очень
очень миленькие, доброжелательные. И в целом пока первые 5 минут нормально. Посмотрим, как будет дальше. Здесь вот с этого ворота и открывается самый лучший вид на отель, вот этот мумбайский. И он даже лучше, чем ворота Индии. Роскошный исторический отель Тадж-Махал, считающийся архитектурным и культурным символом города, стал известен всему миру из-за ужасных событий в ноябре 2008 года. Тогда, с 26 по 29 ноября, в Мумбаи произошла серия терактов, организованных группой из 10 человек, прибывших из Пакистана. Они атаковали несколько объектов по городу, включая вокзал, еврейский центр, знаменитое кафе «Леопольд» и 2 отеля. В отеле Тадж-Махал боевики захватили заложников, устроили поджоги, взрывы и вели перестрелку со спецназом более 60 часов. В результате всех атак в городе погибло 166 человек. Эти события стали крупнейшей атакой на Индию со времен взрывов в Мумбаи в 1993 году. Будучи в Мумбаи, просто невозможно не зайти в кафе «Леопольд». На первом этаже без кондиционера, и мне кажется, у него атмосфера такая более вот именно та, которую я себе представляла. И есть на втором этаже зал с кондиционером. Мы в Мумбаи, представляешь, Кирилл, сидим в кафе «Леопольд». Но вы только посмотрите, я не могу, я пью чай масала в кафе «Леопольд». Я в 20 лет читала роман «Шантарам». Мне так хотелось вот прямо оказаться с ними в этом кафе, сидеть и сбежать от своей серой реальности и тусить где-то в Индии, в кафе «Леопольде» с этими челиками. После того, как мы выпили чашечку масала чая в кафе «Леопольд», в котором я мечтала побывать с 20 лет, мы отправились ужинать. В Мумбаи много хороших ресторанов, и мы попали в один из них. Локацию места оставила у себя на канале в Телеграм. Это куриные типа котлетки с рисом, с овощами. Кирилла баттер чикен. Я вообще-то заказывала масала чай, но он холодный, я не понимаю, что это такое. Вкус как кефир какой-то. Кирилла манго ласси, который на вкус тоже нифига не как манго. Нам, короче, 2 кефира принесли, ну ладно. Мы когда просили не остро, чтобы сделали, нам, представляете, принесли попробовать остроту этого баттер-чикена. Прикольно. Локацию местечка оставлю у себя на канале в Телеграм. Будучи в Мумбаи, мы просто не могли не посетить еще одно место из Шантарам, где я мечтала побывать. Заказали экскурсию на сайте Get Your Guide и отправились в знаменитые трущобы Бомбея Дхарави. Встретившись с гидом в центре города, нам предстояло прокатиться на местной железной дороге. Это знаменитая сеть пригородных поездов, которая ежедневно провозит более 7 миллионов человек. Поезда ходят часто, быстро, но бывают адски переполнены. Станции выглядят просто, без турникетов. Купили билет и прошли на платформу. Двери не закрываются. Вообще никогда. Потому что так устроена система. Вентиляция только за счет открытых дверей и окон. Самое необычное – поезда не останавливаются полностью. Народ впрыгивает и выпрыгивает на ходу. Никто не ждет, пока поезд замрет. Местами это выглядит жестко и небезопасно. Люди цепляются за поручни, висят в дверях, иногда буквально толпой выпадают из вагона. Поэтому туристам не рекомендуют ездить в часы пик. Если решите почувствовать настоящий Мумбаи и прокатиться на поезде, рекомендую кататься не в час пик. С 8 утра до 11 и с 17 до 20:00 будет настоящий ад. Мы ездили в незагруженное время и было вполне сносно. Пока не забыл, мы сейчас находимся в вагоне для и мужчин, и женщин. Также тут были вагоны специально, исключительно для женщин. Мы проходили вагон. Сколько стоил проезд? Проезд стоил 20 рупий на каждого, получается. И время в дороге будет 30 минут. Станция Махит. Мы постоим в дверях, чтобы понаслаждаться индийским вайбом, а потом сядем. Это прикольно. Прокатиться, да, на этом, Ну да. на электричке. Окей. Быстро и аккуратно. Окей, like that. Окей. Оп, easy. Все. Это было легко. Даву нам всем помог. How was the journey? How was the train That ride? was perfect. You all enjoy? Yeah, for sure. I mean, sometimes there are more number of people travel all together. You can see the sitting capacity is just like 90 people. Sometimes there are more than 500, 600 people that travel Oh, in no. one compartment. It's like a free massage people they can get, right? Yeah, but today we didn't get that one because very less one. It's not Yeah. too crowded. Окей.
Знаменитые трущобы Дхарави – самый плотно населенный район Азии и, наверное, мира. Только представьте, на площади 2,5 квадратных километра живет около 1 миллиона человек. Плотность 300 тысяч на квадратный километр. Если вы думаете, что в трущобах живут отбросы общества, это не так, по крайней мере в Дхарави. Здесь работают тысячи мастерских, делают кожаные изделия, перерабатывают пластик, шьют одежду и лепят глиняную посуду. Оборот местной экономики достигает до $1 миллиарда в год. В этих трущобах есть школы, больницы, религиозные центры. Люди живут в самодельных домах, строят бизнес и учат детей. Дхарави уже полноценный район города, причем вполне безопасный, хотя местами и неприятный. Власти Мумбаи хотят переселить людей, но люди не соглашаются, боятся потерять свой бизнес и крышу над головой. К тому же есть опасения, что не все подпадут под программу переселения и просто окажутся на улице. Местные жители, те, кто тут родился и вырос, проводят экскурсии для туристов, подчеркивая, что Дхарави не аттракцион бедности, а самобытный район, к тому же экономически развитый. Во время экскурсии мы посетили местные мастерские, кожевные цеха, гончарные участки, текстильные производства. Посмотрели, как перерабатывается пластик, изготавливается мыло и шьются сумки под брендом Дхарави. Ты за мной? Это было легко. Inside. К клеткам. Мы пришли смотреть знаменитую гигантскую прачечную. Самая большая прачечная под открытым небом в мире – Дхоби Гхат. Прачечная появилась в Мумбаи, когда город еще носил название Бомбей и находился под британским колониальным управлением. Ежедневно здесь стирается более 100 тысяч единиц белья, а трудятся одновременно до 7 тысяч дхоби – потомственных прачек, которые передают ремесло из поколения в поколение. Как устроена прачечная? Сотни бетонных ванн, каждая служит для определенного этапа стирки. В одной емкости белье замачивают в мыльном растворе, в другом отбеливают, в третьей тщательно полощут, сушат под солнцем, гладят утюгами на углях. Над прачечной есть бесплатная обзорная площадка. Если вы идете без экскурсий, то можно не заходить внутрь и сделать фотографии сверху. Но мы посетили Дхоби Гхат с местным гидом, который на непонятном английском языке рассказывал, как все устроено изнутри. Половину мы не поняли, но атмосферой насладились. And who delivers? Delivery? Delivery is a man. Okay. Bicycle, retriever, handcart. Handcart is a delivery. Здесь 200 одежек в час. Вот это вот все без прищепок прицеплено, чисто на узлах. Вот прямо они веревку вот так вот сворачивают. Работают 3 мужчины, и в сутки они могут обработать до 600 одежек. Один такой резервуар — это одной семьи, которая здесь живет. 5000 семей здесь живет. А вот эта сушка, вот с дырками вот сюда вытекает. Челебосики работают. А вот, собственно, и сушка, судя по всему. Ой-ой-ой-ой. Окей. Это отельные компании получают, вот. Там 2 типа мойки. Одну часть выполняют машины, а другую люди. Вот те, что выполняют людскими руками, они в день моют вот 200 элементов одежды, получают за это 300 рупий в день. То есть одна одежда, 1 рупия, ну ладно, даже меньше, 66 центов рупийских. Очень тяжелая работа. Посетив самые интересные для меня места Мумбаи, нас ждал вылет в другой город Индии. Мы отправились в Дели. Там по плану нужно было провести всего 1 день и поехать в предгорье Гималаев, город йоги Ришикеш. Мы прилетели в Дели. Мы снова заказали трансфер просто через Trip.com. Он сейчас нас довезет до нашего отеля. Отель мы арендовали не в Дели, не в самом Дели, а в городе Гуаргон, вроде бы он называется. Арендовали просто Ибис. Нам буквально переночевать 1 ночь, потому что завтра с утра мы уже уезжаем. Звуки Дели.
Задерживаться в Дели надолго мы не планировали, хотелось уделить больше времени другим городам Индии, поэтому Дели стал пересадочным пунктом. Заселились в Ибис, отель был чистым, тихим и с хорошим завтраком, заплатили $66 за ночь. На следующее утро, заказав трансфер, мы отправились в Ришикеш. Контакты хорошей компании, которая предоставляет услуги такси между многими городами Индии, оставила у себя на канале в Telegram. Сохраняйте, потому что найти комфортные машины с приятными водителями в Индии не так-то и просто. Видеодневник нашего путешествия по Индии. Мы остановились на обед, точнее нас привезли на обед, мы уж не выбирали никакие места, куда нас завезли, туда и завезли. И здесь так шумно, это просто пиздос какой-то, у меня так болит голова. И еще этот шум бесконечный, просто Индия, это синоним вот Индии, это шум. Доехали до Ришикеша, дорога была очень тяжелая, очень долгая, у меня трижды болела голова, заселились в отель. Может и не самый плохой, который будет на нашем пути, но самое стрёмное не в самом отеле, он может быть супер простой и прочее, он грязный, на подушке просто волосы, кроватью и где стол, там пыль, просто вообще ее не вытирают, просто слой вот такой пыли. И персонал просто в ботинках прошел тут все в своих. Короче, грязь мне не нравится. Мы заселились в самый центр, Тапаван называется, но я хотя не знаю на самом деле, центр не центр, это такой центр для белых, судя по всему, потому что здесь максимальное количество белых людей сосредоточено. Здесь куча всяких кафешек, тройки, кипиш, также сигналят. Посмотрим, выдержим ли мы весь запланированный трип по Индии и не сбежим ли мы отсюда раньше времени, потому что на самом деле, если честно, иногда накрывают моменты, когда хочется просто все бросить и улететь нафиг отсюда. У них столько пронзительные сигналы, это не передать словами, я не знаю. Ой-ой-ой. Короче, я не достигла просветления. Я здесь сосредоточена на том, просто чтобы хоть как-то выжить. Мы еще ходили на ужин, там толпы, стаи бродячих собак. Тут такой на самом деле пиздец. Просто, короче, где людей много очень, там очень шумно, эти сигналы, коровы, навоз, говно, мусор. Вот если ты отходишь чуть-чуть, где поменьше людей, там просто стаи бездомных собак лают, на этих коров лают, на этих обезьян лают. Просто какой-то дичайший хаос. В общем, тренирую тотальное принятие. Нет сил на осмотр каких-то достопримечательностей, потому что ты просто все это время занят выживанием. Где пожрать, чтобы не обосраться, где куда-то заселиться, чтобы без хлопов, как до куда-нибудь добраться и не умереть от мигрени, от этих дорог. Тебе уже просто не остается сил на то, чтобы куда-то пойти. Я не знаю, как дальше будет, может дальше в других городах будет лучше, но Ришикеш это, конечно, трэш. Ну, действительно, да, наверное, даже просто нахождение здесь, даже без посещения каких-либо там практик или еще чего-то, это действительно уже ретрит, потому что ты просто тренируешь тотальное принятие. Из обязательных мест для посещения в Ришикеше это храм Кунджапури, если я правильно произношу это название. Мы заказали такси, я оставила контакты у себя на канале в Telegram. Будете в Ришикеше, рекомендую. Посмотрим, конечно, как мы сейчас доедем, потому что дорога до этого храма местами очень опасная. Ехать вообще до туда час, и, возможно, посмотрим виды какие-то красивые, увидим. С погодой нам, правда, не очень повезло сегодня, облачно, прям все затянуто. Я надеюсь, что мы увидим хоть что-то. За поездку, кстати, отдали 2000 рупий. Мы по ходу дела здесь стали свидетелями индийской свадьбы. Нас попросили сфоткаться. Здесь вход.
Ну, к слову, мы их тоже поснимали и пофоткали. Так что, в общем, здесь надо подниматься наверх. Сейчас еще пойдем вверх. Храм Кунджапури Деви посвящен богине Парвати, расположен на высоте около 1600 метров над уровнем моря. Расстояние от Ришикеша 25 километров. Дорога до храма извилистая, меня дико укачала, поэтому возьмите с собой пакет. С высоты храма открываются потрясающие виды на Гималайские горы. Во время нашего визита было облачно, поэтому всего великолепия мы не застали, но все равно было ужасно красиво. Многие туристы приезжают сюда на восход солнца. Говорят, восходы здесь невероятной красоты. До храма можно доехать не только на такси, но и если вы любитель трекинга, можно пройтись пешком по лесной тропе. Но я не из этих, поэтому мы ездили на такси. Привычного такси в Ришикеше нет, только заказывать заранее через фирму. Контакты полюбившейся компании я оставила у себя на канале в Телеграм. Для меня этот храм стал самым тихим местом в Ришикеше, где я хоть немного отдохнула от городской истерики и посмотрела на прекрасные Гималайские горы. Мы с Кириллом отправились еще на один экспириенс в Ришикеше. Сейчас мы поедем смотреть подношение Ганги. Ганга-арати – вечерняя церемония поклонения реке Ганге с огнем, мантрами и песнопениями. Арати в индуизме означает ритуал для почитания божества. В нем используются специальные лампы с горящим маслом или свечами. Церемония проходит на берегу Ганги, посвящена почитанию реки как богини. Возможно, вы видели видео такой церемонии из Варанаси. Вот в Ришикеше проходит точно такая же. В Ришикеше Ганга-арати проходит в нескольких местах. Мы же отправились к Тривени-Гхат. Гхат – это каменные ступени, спускающиеся к воде, которые индуисты используют для ритуальных омовений или проведения кремаций. Как проходит церемония? Начинается около заката. На Гхате собираются люди, монахи, паломники и туристы. Священники и ученики ашрама выходят с большими латунными или медными лампами, которыми совершают круговые движения. В конце зажигают маленькие корзиночки с цветами и свечами и отпускают их по течению реки. Атмосфера довольно медитативная, гул мантр и запах благовоний. Было приятно и интересно, а вот пробираться потом через толпу было неприятно. पड़ेगा गाड़ियाँ रुकवानी पड़ेगी यार। ये मैंने ही बुलाए हैं। Уезжая из Ришикеша, попали в давку из машин. Кто-то перекрыл узкую дорогу. Наш водитель еле выехал, при этом жестко ширканул боком об стену. Но вид у него был, как будто ничего страшного не произошло. Доехали на одну ночь до Дели. В этот раз заселились в колоритном районе Мейн-Базар. Предлагаю вам немного окунуться в атмосферу Мейн-Базара и прочувствовать местный колорит. Мы же снова не смотрели Дели, ведь на следующий день нас ждала поездка на индийском поезде в розовый город Джайпур. Доехали до вокзала, зал, как же он, Роял Сахира или как-то так он называется. От этого Мейн-Базара никто не хочет из таксистов брать такси. Мы очень долго вызывали такси, время уже 14:30, а у нас отправление поезда в 15:00. Нам еще надо сейчас как-то за эти полчаса попытаться разобраться, куда нам вообще идти и откуда у нас отъезжает поезд. Нам нужно перейти на платформу 4, нам надо подняться через мост, пройти мост и спуститься. В Индии междугородные поезда как отдельный мир, который сильно отличается от привычного европейского или японского железнодорожного опыта. Скорость, комфорт и ощущение от поездки зависит от выбранного класса вагона. Если вы впервые планируете ехать на индийском поезде, то я рекомендую не экспериментировать и брать первый класс, самый дорогой и комфортный с кондиционером. Если это купе, то там будут мягкие широкие полки, постельное белье, занавески, ну или двери для приватности. В каждом купе 2 или 4 места. Такие поезда обычно обслуживают длинные маршруты. Если это дневные электрические
электрички, то они называются chair car. Но если вы любитель острых ощущений, то выбирайте sleeper, а для самой остроты general class. На популярные маршруты, особенно в высокие классы, билеты покупайте сильно заранее, иначе их просто не будет. Подробно об индийских поездах, как и где покупать билеты, рассказала у себя на канале в Telegram. Обзор первого класса. Ну, просторные вот эти штуки. Здесь работает кондиционер. Здесь есть постельное белье, окошечко. Пока у нас нет соседей, но они наверняка сядут, потому что народу до хрена и больше. Грузились в поезд. Номер поезда, который написан на поезде, совпал с тем, что написан у нас в билете. Плюс мы подошли к двум разным людям, спросили, в Джайпур идет поезд. Они сказали двое. Да, двое ты спросил? А третий что сказал? А третий сказал, что это сарай Рахила. Ехать нам 4,5 часа, если поезд отправления не задержит. Самое, что просто вообще мне выносит мозг, здесь 0 персонала, просто 0. Ни одного, нигде, ни на вокзале, ни внутри поезда, ни рядом с поездом. Никто не проверяет ваши билеты, вас. Просто вообще, это, короче, жесть. Я не представляю, если мы сейчас уедем хер знает куда. И мы об этом никак не узнаем. Если тут будет ловить сейчас интернет, мы будем ехать. Ну, мы сразу пойдем в ту сторону метрового селения. Тут вариант либо противоположного, либо в ту. Пиздец. Мы доехали до вокзала Джайпура. Дорога была долгая, но все вовремя. В целом нормально доехали, все было тихо, прилично. Не говори. Мы не говорим по-английски. Не говорим по-английски, не знаю. Я, короче, для себя отметила такую штуку, как отделываться от всяких надоедливых приставал, говорить, что мы не говорим по-английски и разговаривать с ними по-русски. Пока это очень хорошо помогает. Кипиш здесь нереальный. На вокзале в Дели было поспокойнее. Да, на вокзале в Дели было поспокойнее, намного и поприличнее и поприятнее. Здесь, конечно, не очень приятно. Мы не говорим по-английски. Короче, здесь стрёмно, если честно, особенно сейчас вечером. Куча людей, куча всяких неприятных приставал. Ощущения не очень безопасные и не очень приятные. Мы заселились в отель, который грязный. Посмотрите, повсюду мусор, грязные полотенца, повсюду волосы. Надо сказать, чтобы они сейчас убирали номер. Вот такой вот фен здесь. Какой нахрен чистоте можно говорить, если у них, блядь, стол сломанный? Я не знаю, как на видео это показать, что он сломанный. Он просто еще и весь разъебанный. Как вы думаете, для чего вот эта хуйня нужна? Наступило утро после бессонной ночи. Вот такое сооружение у нас было. Это мы всячески подушками и толстовками пытались закрыть окно, которое светило пиздец как ярко. Я вообще не спала всю ночь. Здесь такая еще шумная улица, как оказалось. Всю ночь просто сигналили, всю ночь здесь была жизнь. Собаки стаи лаяли, прям завывали. Даже сейчас он не затыкается. Мы, короче, пытаемся выбрать какой-то отель, экстренно забронировать. Заново читаем все эти отзывы. Там все отзывы абсолютно одинаковые про грязное постельное белье. Это и смешно, и просто пиздец. Типа в отеле были грязное постельное белье. Мы попросили поменять постельное белье, но ничего не изменилось. Помененное постельное белье тоже было грязное. Блять, да. Вчера полотенце Кирилл ходил, попросил 3 раза полотенце, то есть 6 полотенец нам дали. Мы вот так разворачиваем полотенце, я не снимала, потому что мы в этом кипише не до съемок было. Вот так разворачиваем полотенце, оттуда просто клок волос вываливает. Может быть, нормальные отели только за $100 в сутки и выше. Мы выбрались из этого адского отеля на не менее адскую улицу. Сейчас я вам поснимаю этого колорита. Мы тут ходим вот по таким этим дорогам. Тут пряником, кнутом и пряником я им машу руками, чтобы они меня не задавили. Вот тут переходим дорогу.
Просто идете под колеса и машете им рукой. И только так вы можете пройти хоть чуть-чуть дорогу. Измученные бессонной ночью и чрезмерным колоритом на улицах города, мы поняли, что Джайпур нас не принял. Арендовали дорогой сетевой отель за $75 в сутки и поехали отмокать туда. В итоге Джайпур мы так и не посмотрели, потому что дней на него было отведено мало, а пока мы экстренно искали и бронировали новый отель, пока пообедали, пока доехали, заселились и постирались, прошел целый день. На следующий день мы предпочли целый день поработать, потому что еще через день нас ждал уже поезд в Агру. Мы загрузились в поезд, мы в масках, потому что здесь очень много людей, все кашляют, чихают, плюются. Чтобы не простыть, не заболеть, не словить никакой вирусняк, в общем, мы тут ходим в масках. У нас обычный сидячий вагон, кондиционированный. По идее, вон есть даже розетки здесь, не знаю, работают они или нет. Ехать нам целых 5 часов. 4,5. Здесь как будто бы вообще одна платформа, с которой отъезжает куча разных поездов. Мы сейчас пока стояли, ждали наш поезд, здесь проехал такой прям симпатичный, классный поезд, похож на какую-то электричку современную, но там, наверное, билеты надо покупать за пару месяцев, потому что я покупала за месяц, может быть, за 3 недели, и вот это единственное, что я нашла. Продают здесь, ходят горячую воду, продают кофе. В Агре нам очень повезло с гестхаусом. Мало того, что он сам был чистый и комфортный, так еще и владельцы оказались очень приятными людьми и организовали нам встречу у вокзала. Мы заселились в гест в Агре. Мы не можем поверить, мы в шоке. Этот номер идеально чистый. Мы ходим, разглядываем его и просто в шоке. Вы посмотрите, здесь даже постельное белье белое. Ну, во-первых, оно вообще в целом белое, а во-вторых, оно не в пятнах, без волос, без какого-то спида. Это просто чистейшее белье. Все супер новенькое, чайник не пластиковый, шкаф. Есть даже вот такие штучки, чтобы не надо было стены ломать. А там ванна тоже, кондиционер есть. Это гестхаус. Управляет семья. Всего на 3 комнаты. И вот они делают такой домашний обалденный сервис. Заселившись, первым делом мы отправились в непростое кафе. Кафе, которое создано для того, чтобы предоставить пострадавшим от кислотных атак женщинам работу и финансовую независимость. В Индии среди мужчин распространен варварский способ мести по отношению к отвергнувшим женщинам. Кислотные атаки. Отказ в браке, отношениях, ревность, да, что угодно становится поводом. После кислотной атаки, помимо физической боли, девушки получают тяжелейшую психологическую травму. Ни о какой психологической помощи и речи не идет. Более того, пострадавших женщин винят и говорят, сама виновата. Семьи могут отказаться от них. На улицах пострадавших толкают и обзывают. Их избегает общество, не берут на работу, и они вынуждены мучиться от стыда, закрывая лицо. Вы только вдумайтесь в этот пиздец. Но эти женщины нашли в себе силы продолжить жить после ужаса, которому их подвергли мужчины. Так и появилось это кафе, чтобы повысить осведомленность о кислотных атаках, бороться со стигматизацией и поддерживать пострадавших. В кафе проходят различные обучающие программы, чтобы женщины могли жить и зарабатывать в этом мире. В кафе нет цен. Цены устанавливаете сами, сколько готовы заплатить. Вы можете прийти, выпить чашку кофе, поесть, купить сувениры, нарисовать рисунок махенди, что угодно. Вырученные средства идут на зарплату пострадавшим девушкам, а также на реабилитацию и лечение других пострадавших от кислотных атак. Что, Кирилл, недоброе утро. Мы опять проснулись супер рано. Вот. Ой, господи, смотрите, здесь какие стаи собак. Вот они еще такие огромные у них. Будучи в Агре, мы не смогли не посетить чудо света, знаменитый Тадж-Махал. Как по мне, абсолютно переоцененное место, которое мне не понравилось. История. Жил-был царь, у которого было много жен и наложниц. Одну из них он по-особенному любил так сильно, что запытал ее до смерти бесконечными родами. Она умерла, рожая 14-го ребенка. За это после ее смерти он построил ради нее здание. Точнее, построил не он, построили рабы
рабочие, которые работали в нечеловеческих и рабских условиях. Чтобы посмотреть на великое чудо света, надо пройти через испытания на прочность нервов, через индусью организацию. Через владельцев гестхауса, в котором мы остановились, договорились об утреннем трансфере. Рано с утра за нами приехал тук-тук и доставил ко входу. Чтобы попасть внутрь, придется отстоять длинные очереди, даже если приехать ранним утром. Мы пришли к кассе за полчаса до рассвета и уже были очереди. Есть отдельная касса для иностранных туристов, но все индийские граждане плевать на это хотели и выстроились в нее. На подоконнике у кассы уютно лежали обезьяньи фекалии, которые никто не убирал. Стоимость входа для иностранного туриста 1100 рупий, это примерно $33. Посещение главного мавзолея еще 200 рупий сверху, это примерно $6, но туда мы уже не пошли. Внутри строгий досмотр, отбирают еду и не пускают с большими сумками и профессиональным фотооборудованием без разрешения. На досмотре устроили цирк, пропускают сумки по ленте, затем специально обученный человек открывает их и копошится там вручную. После этого сумки не выдают людям, а просто кидают их на стол, с которого они постоянно падают на пол. От этого образуется толкучка, все пихаются и пытаются дотянуться до своих сумок. Пройдя весь этот хаос, вы попадаете внутрь. Важно, не выкидывайте билеты, потому что их проверяют на выходе. В любом случае, увидеть и поучаствовать в этом интересный опыт, но в дальнейшем храмы и подобные крупные достопримечательности мы уже не ходили. Проведя в Агре несколько дней, мы отправились в город мертвых, в Варанаси. В 6 утра мы приехали на вокзал Тундли. Он тоже относится к Агре, что для меня очень удивительно. Мы сейчас ищем, откуда отправляется наш поезд. Чтобы добраться из Агры в Варанаси, нужно доехать до деревушки Тундла, потому что поезд отъезжает именно оттуда, по крайней мере наш там отъезжал. До станции ехать около часа, а поезд был утренний. Нас снова выручили владельцы гестхауса, в котором мы остановились, организовав в 5 утра трансфер на вокзал. Вокзал крошечный, как такового зала ожидания нет. Мы приехали слишком рано, потому что боялись пропустить поезд, и поэтому пришлось мерзнуть на улице. Мы загрузились в поезд. Представляете, здесь такой нормальный поезд, не развалюха какая-то, прям современный поезд. И он идет быстро. Расстояние 520 километров, и едем мы 7 часов. А тогда мы ехали 5 часов, а расстояние было 230 или что-то такое. То есть раза в полтора быстрее. Мы доехали до Варанаси. Ехали мы на вокзал Варанас. Хороший вокзал, между прочим. Самый чистый вокзал, который я вообще видела в Индии. Посмотрите, нет мусора, нет обезьян. Ну что, Кирюша, чувствуешь колорит? Сперва мы безуспешно пытались вызвать Uber на вокзал, затем поняли, что это невозможно и решили немного пройтись пешком, вызывая такси все в новую и новую точку. Пройтись немного не получилось. Короче, думаешь, дальше идти, да? Мы наконец-то сели в такси. Один-единственный водила согласился нас везти. Они и так заебывают просто вообще вот за 2 минуты там нахождения на улице. Вот, и еще вот так делают. Заселились в отель в Варанаси. Он чистый. Пахнет не плесенью, пока волос не обнаружено на кровати. Завтрак включен. Это очень хорошо. Но он, извините меня, стоит $131 за 2 ночи. Дофига комарья, сейчас фумигатор, они как бы тут поставили свой, но я сейчас хочу еще свой врубить. На самом деле номер меньше, чем на видео, потому что на 0,5 снимаю, но это пофиг. Это пофиг, он чистый.
Добро пожаловать в ад! Варанаси – древний и священный город Индии и культурный шок, который невозможно забыть. Варанаси называют город мертвых и городом смерти. Варанаси – один из самых посещаемых городов Индии. Сюда едут потоки паломников и путешественников со всего мира. Сюда едут умирать и сюда едут жить. Город смерти полон жизни. Помимо паломников и туристов, на улицах встречаются самые разные люди, от медитирующих аскетов до городских сумасшедших. Толпы людей и животных на улицах, ужасные пробки, не везде ездят такси и нескончаемые пронзительные сигналы. Это самое громкое место, где я когда-либо бывала. Лучший способ познакомиться с Варанаси – приобрести экскурсию по старому городу и кхатам с местным гидом. Самостоятельно невозможно разобраться. Узкие улочки и хаос, вы ничего не поймете. Гид покажет важные места и объяснит смысл происходящего. Забронировать тур можно на популярных сервисах вроде Klook или Get Your Guide, или найти гида в городе. Мы договорились с гидом встретиться в центре старого города. Добираться до туда было трэшовее, чем сам старый город. Дойдя до старого города, все дороги были перекрыты, такси туда не ехало, хоть водитель и принял заказ, но выбросил нас в 20 минутах ходьбы по настоящему аду. Мы окунулись в хаос, миллионы людей, животных и невообразимый вой сигналов. Пока дошли до места встречи, я была выжата как лимон. Варанаси высасывал из меня энергию за 20-30 минут нахождения в эпицентре. Yesterday you was here. No, we never were been here. Rise, many pilgrims go 5 different places to take a bath. And in Okay. evening time here also the events which is performing 6:30, more than 5,000 people gathering here to see the events. Okay, and how do you call it? But? Ghat. Ghat, but the ceremony itself. Yeah, ceremony itself we call Ganga Aarti. Ganga art. Okay. We saw it in Rishikesh. Yeah, Rishikesh is different, here different. Okay. Rishikesh they do with the lamplight 5 minutes and Yes. they do fire. Yeah, and here we 1 hour process. Центральное место в Варанаси кхаты – это главные площадки для кремации. В индуистской традиции верят, человек, который умирает в Варанаси и сжигается на берегу Ганга, разрывает круг сансары и освобождается от круга перерождений. Здесь круглосуточно горят погребальные костры. Наш гид рассказывал то, что некоторые гады переделаны в отели, некоторые это частная собственность. А вообще все эти гаты, они священные. Некоторые гаты друг с другом соединены мостами, но не все. И среди всех вот этих вот гатов, их тут аж 83 штуки, выделяют только 5 самых священных. Here to look nice view Okay. of all Ghats. Внутри узких улочках старого города, на удивление, было нормально. По крайней мере, по меркам Индии. Я ни хрена не запомнила из того, что рассказывал гид, потому что была дезориентирована и просто глазела по сторонам. Вокруг были удивительные, необычные и эксцентричные люди. Сложно было сосредоточиться на рассказах. Но за время прогулки я хоть немного передохнула. Варанаси очень знаменит производством шелка. Десятки тысяч человек работают на шелковом предприятии. Они знают, как отличить оригинальный от фейкового шелка. Все, кто женится в Индии, они приезжают в Варанаси и покупают здесь сари. He's repairing sari, right? Yes, repairing the defect work. Brilliant work. Так, это что за местный бык? Ой-ой-ой. Конечно. Пописала. А тот срет. Спасительная прогулка закончилась, и мы снова вышли на оживленную улицу, с которой невозможно было вызвать такси. Назойливые рикши заламывали баснословные цены, а при отказе с визгом сигнала резво уезжали на поиски других пассажиров. Мы шли пешком, все время пытаясь вызвать такси. Уже пройдя полпути, мы все-таки сделали это, и какой-то отчаянный тип решился пригнать в эту адскую мясорубку, чтобы спасти нас и доставить до отеля. Варанаси сводит с ума не крематорием под открытым небом, а хаосом, грязью и шумом, который не стихает ни днем, ни ночью. После Варанаси мы должны были ехать в Непал, но нам резко перехотелось продолжать путешествие по Южной Азии, и мы приняли решение вернуться в Таиланд. И после всего пережитого отмокать и отдыхать там. Планировали проехать по сухопутной границе до Непала, до границы Санули. Я локацию оставлю у себя на канале в Телеграм, потому что, несмотря на то, что мы не поехали, я очень много узнала информации, знаю, где это находится, и, в общем-то, поделюсь всей, по крайней мере, теоретической частью. Решили мы туда не ехать,
потому что, во-первых, я начала заболевать, и у меня начался насморк, плюс мы очень-очень устали от всего вот этого, потому что любое перемещение по Индии, вот просто 2 часа нахождения в Индии выматывает невероятно. План был такой: доехать до Санули, пройти сухопутную границу и отправиться оттуда сперва в Покхару, затем проехать от Покхары до Катманду. Я начала читать, какие вообще дороги. Я, в принципе, читала и до этого, это не то чтобы прям сюрприз, но когда я погрузилась вообще в Индию, я больше начала именно чувствовать, что нам предстоит пройти. Также вы можете попасть на какой-нибудь обвал, и ваш путь и без того длинный, и ухабистый, и тошниловский, и еще сильнее удлинится, потому что вы можете просто попасть на какой-нибудь обвал и ждать, когда этот обвал почистят. Сколько это займет времени, одному Будде известно. Поэтому в этом состоянии, таком болезненном и уставшем, я решила, что не стоит, наверное, нам туда ехать. Для того, чтобы уехать из Варанаси, нам нужно было купить билет на поезд. Задачка повышенной сложности. Вы же помните главное правило – покупать билеты за месяц, а то и 2 вперед. Смельчак Кирилл расскажет историю о том, как он съездил на вокзал Варанаси и купил билеты до Агры на следующий день. Едем на тук-туке с моими друзьями. Я вызвал тук-тук, он быстро приехал, мы пошли вот с этими скатертями, которые по лицу бьют, тряпка, которую ты занавешиваешься от улицы, и вот она просто вот так делает. Мы ехали на вокзал. Иду на вокзал, хожу к тикет-кассе, и вообще не понимают, что происходит. Они говорят, купить тикет не здесь, тебе нужно идти на первую платформу. Я выхожу на платформу, платформа, естественно, 8-я, самая первая к выходу. Ну, там вообще ничего нет, никаких касс. Я прошел в одну сторону, в другую, ничего нет, естественно. Это же платформа 8 под номером 1. Ну и вот, я пошел по всем дверям. Вот там вот, где написано «туда нельзя», вот вам, скорее всего, туда, потому что, скорее всего, там сидят сотрудники. Я зашел к охраннику, я зашел еще к какой-то фигне, там, где написано «commercial», что-то там. Там никого не было. И у последней двери, там какой-то директор станции, я пошел к нему, сказали, зайди в другую дверь, а в другой двери никого не было. Тех, кого не было в другой двери, они стояли в станции и подозвали меня. Я им начал рассказывать, что мне вот на этот поезд на следующий день. Они такие, окей, очень плохо по-английски все говорят, вообще ничего не понятно. Начали смотреть в приложении, есть ли этот поезд. Нашли, что есть, и говорят, иди на другой конец вокзала, тебе нужно перейти, и там вот будет тикет-офис. Но я иду, прохожу весь этот ад индийский, и там, короче, действительно есть тикет-офис, но там написано unreserved tickets. А это не то, что нужно, это, короче, лотерея. В лотерею я с билетами еще не готов играть. Мне говорят, go straight. Они добавляют и перед s. Говорит, иди прямо. Я ничего не понимаю, куда прямо. Вот туда, вот прямо. И я задавал вопросы раз 500. И вот на 501 раз она мне добавила слов в это предложение. И оказалось, что go straight, but opposite side, but большое говно с решетками вот тебе туда. И, короче говоря, вам нужно всегда reserved tickets брать. Вот reserved tickets это не лотерея. Я пошел на другую дорогу. Вход, естественно, через дырку в заборе. Больше никакого входа нет. Нужно обойти ублюдское какое-то здание. Без света вообще. Заходишь, там, естественно, вот эти вот заборчики индийские, как были в Тадж-Махале. Там все очень плотно. Я подхожу к челу, и он мне начинает говорить по-индийски, что он мне не может продать. Но я ничего не могу понять, потому что у них у всех микрофоны и динамик вот так вот на окне. Только микрофон у него вот прям внутри где-то, в районе гланд находится. И он говорит, он очень громко, он все время вот так делает. Я ни хрена вообще не слышу. Я прошу его сделать потише, отодвинуть микрофон. Потом попросил его вообще убрать микрофон. Это все продолжалось минуты 3. Он повторял одно и то же. Я ни слова не мог разобрать. Суть в том, что мне нужно было, естественно, на другой вокзал. Не на самый красивый, а на самый ублюдский Варанаси Джанкшн. Если вам нужна будет туристическая квота или вообще что-то человеческое с билетами связанное, то нужно ехать сразу же на Варанаси Джанкшн. Ну и потом началась торговля. Я уже просто как этот волк с Уолл-стрит. Торгуюсь с этими тук-тукерами. Там началась торговля с вот этими самыми ленивыми, которые спят в тук-туках. Взял тук-тук, он электро, мы поехали, они такие, ну, они все время заламывают 400 рупий. Там проехать, 10 минут реально. Ну, короче, все время сторговываюсь до сотки. И рядом с вот этим основным вокзалом там просто дикий ад. Все снуют туда-сюда, из тук-тука в тук-тук, там, короче, вообще жесть.
пошел я на станцию и смотрю спасительный Tourist Information. Чел показал, что да, есть билеты. Мы подобрали этот билет, тот нужный вагон. Он начал заполнять бумажку такую, на которой просто наши имена с Кристиной, паспортные данные, там откуда, куда, какой вагон. Окей, сказал, все, иди вон туда, 100 метров, и там все будет заебись. Там типа будут кассы, тикет. Ну как вы думаете, были там кассы или нет? Спойлер, конечно нет. Я иду в дырку в какую-то, в леса строительные, нет света. Поворачиваю в первую дверь, которая там есть. Там просто зал людей, там все спят, ну как обычно. И там ничего нет вообще, совершенно. Естественно, это не те 100 метров, мне нужно было пройти еще 50 метров где-то. И за строительными лесами, за углом, там уже кассы были. Мне дали номер окна, в которой я должен стоять. И там опять вот эти заборчики ублюдские начались, где просто куча индусов набивается из 500 заборчиков в одну кассу. Среднюю кассу выбрал, которая вот прям к окну идет. Ну, точнее, средний вот этот ряд. И они начинают забиваться. Передо мной было 3 человека. Я стоял 25 минут. Моя очередь подходит. Женщина просто начинает тоже все заново заполнять. Все то, что было на бумажке. Слева и справа начинают сновать индусы. Туда-сюда. Они просто свои бумажки вот так вот суют, лицо свое вот так вот мне просовывают. Я прям просто стою перед ней, вот в дырку вот в эту смотрю стеклянную, чтобы услышать, потому что вот эта система такая же, как и в другом месте. А я не могу, меня просто все бесит, мне нужно держать вот этот рюкзак, чтобы у меня ничего не украли, телефон на руку намотан вот этой фигней безопасности, деньги вот так вот я ей сую, и этот чел еще суется. Короче, блядь, это очень жестко. По итогу дали мне билет распечатанный, и там все на хинди. Она мне показала, что откуда, куда, во сколько, такой-то вагон. С вокзала, естественно, надо уехать. Но я иду, один подъезжает, я говорю 100 рупий, называю район. Он такой, о, нет, 400. Естественно. Ну, следующий подходит такой, типа, дядька в рубашечке, говорит, все, поехали, все, поехали. Я говорю, туда-то 100 рупий. Он такой, Indian price, индийская цена, 150. Я говорю, нет, 100. Он такой, Indian price, 120. Я такой, нет, 100. Окей, sit down. И, короче, блин, там просто, я это не снимал, но он поехал в мой район. И вместо того, чтобы поехать прямо по Google карте, которую я ему показывал, то есть вот так вот, он поехал налево. Я такой, окей, там есть альтернативный путь. И показываю то, что ему нужно направо. И он просто едет прямо, ну, он смотрит на мою руку направо, кивает и едет прямо. Спустя какое-то время, в 2 раза дольше, чем могли бы проехать, мы приехали. И вот я здесь, живой, на телефоне 20% заряда, у меня 1% заряда. Все классно. У нас есть билет. Самое, что интересное, компания 12Go Азия не справилась с тем, чтобы купить нам билет. Мы купили через 12Go Азия, в целом в 3-й раз уже там покупаем билет. Они прислали, что вот мы получили от вас деньги, сейчас будем покупать у компании-перевозчика билет. В итоге вместо подтверждения билета они прислали нам возврат средств. Извините, мы не справились. Уже из Агры мы забронировали трансфер, который должен был отвезти нас в аэропорт Дели. Я не пожалела, что мы сбежали из Индии и не продолжили наш путь, потому что в день отъезда мне стало еще хуже, и как вишенка на торте начались месячные. Представляю, как бы я со всеми этими водными ехала по бездорожью Непала без туалетов и воды в невыносимо укачивающем автобусе. Я обязательно съезжу в Непал, но уже отдельно от Индии.